Так, ребята, вот хочу поделиться вам таким советом, что у меня получилось сделать. Это Volkswagen Polo, двигатель на ЦФНА. Так, стучали поршня, короче, у меня, или не поршня, я не знаю, ну, короче, стук был железный, прям при запуске на холодную, потом приходил на эту всех поликов. Так. Вот сейчас посмотрим, как сейчас стучит. Температура 10 градусов, сейчас завожу и идем слушать. Так слышно, проходит какой-то там звук иногда. Но, блин, что было до этого, это было вообще жесть была. Ну вот так вот, можно сказать, не стучит. Еще клапан. И сосет воду. Вот так, короче. Итак, что вот я сделал, короче, здесь. Получается, эта крышка декоративно снимается. Вот здесь такие железочки есть. Вот такие вот. Они вытаскиваются. Раз и два. Эта штука не прикручена ни к чему. Просто отвертка аккуратно подрывается. Это катушки, фишки. Они снимаются, короче, вместе с этой пластмасской вместе, короче, снимаются. Вот эту фишку надо снять. И вот эту фишку надо снять. Все. Открутил свечи, короче, я. Залил туда лавр 203. Не пенный, а такой 203, короче. Подождал, наверное, минут 40-45 где-то. Хотя там час заявлено. Подождал 45 минут. Слил. Потом в каждый цилиндр, ну, у меня, короче, здесь. В этом и в этом первом-втором цилиндре его не было, лавра. Здесь, короче, я залил, там банки хватает. Ну, по 2,5 шприца, может, заливал где-то в каждый цилиндр. Здесь по шприцу по 1,5 вылил, то есть чуть-чуть тоже ушло. Потом залил бензин. Как бы нагара особо не было такого, что там прям чернота, ну, была жидкость, конечно, темная. Залил бензин в каждый цилиндр тоже, по шприцу там в комплект идет. Потом этот бензин сливал, наверное, до чистоты бензина. Ну, шприца, наверное. Короче, я взял литр бензина на заправке купил. Вот у меня хватило все это сделать. Еще там осталось, короче. Все завел, стуки были. Она завелась, конечно, не с первого раза. Я крутил, стартер крутил, но завелась, короче. Завелась нормально потом. Стук как бы был такой, ну, еще присутствовал. Но потом чук-чук-чук и все, пропал. Сейчас закроем капот. Хочу вам еще кое-что показать. Так, еще вот хочу вам показать кое-что. Получается, какое масло я залил. Вообще, у меня сейчас пробег 108 тысяч километров. Вот он пробег. Где-то на 70 тысяч, короче, по трассе ехал, вышел из машины ночью. И услышал, что-то движок как-то, короче, работает. Ну, вот, начал присутствовать этот стук. Я поехал, получается, в сервис, заехал в сервис. Мне сказали, ну давай масло поменяем. Хотя там было залит какое-то, не помню, нормальное масло. Залили мне что-то, тоже я не помню, в Кисловодске это было. Залили масло. Потом стук не прекратился, короче. Потом я начал менять масло. Залил матюль. Ну, вроде оригинально. Ничего не помогло, короче. Залил потом еще другое масло, тоже какое-то, не помню. Не помогло, короче. Ну вот, докатился, вот 108 тысяч пробега у меня. И вот я сделал как раз на этом пробеге, получается, раскоксовку, залил. Вот такое масло. Хотя мне тоже предлагали в сервисе матюль. Я не знаю, что помогло. Или раскоксовка, или, короче, масло. Вот такое масло. 3400 оно стоит. Это в Керчи, получается. Вот здесь код подлинности. Я сейчас даже при вас, короче, его сотру. Ну, склею. Проверьте уникальный код на сайте. Сканирование QR-кода, короче. Сейчас попробуем сделать это. Так, короче, немножко прервался. Короче, вот он код. Вот, пришлось зашел, короче, думал так проверить, не получилось. Ну,
получилось, вернее, там зарегистрировался, там туда-сюда, короче, вот. Получается, зарегистрировался и сразу бах, вниз, там ничего не вводил, вот я его первый раз ввел, как и здесь авторизация, туда-сюда. Ну, короче, смысл не в этом. Вот, оригинальность подтверждена, короче. Вот. Давайте 3, 6. Сейчас посмотрим второй раз, что он сделает. Возможно, подделка. Введенный вами код проверяется второй раз. Только первая проверка подтверждает подлинность. То есть вы сами видели, что у меня первый раз нормально было, без этой фигни. Ну, без предупреждения этого. Так что масло вот это оригинальное. Я там по маслам посмотрел, короче, вот это почему масло, ну, такое решил выбрать. Потому что АЕ 5/40 это все, короче, шляпа. Это там для двигателя, там надо вообще смотреть. Я не знаю, где, как я его... Вот эти, что ли, допуски. G, короче, там пипец. Или где-то здесь, короче, я смотрел. Ну, именно, короче, масло, которое должно использоваться с этим двигателем. То есть я заливал матюль, мать его, нормальное, дорогое, там 4,5, что ли, или 5 тысяч, короче, коробка стоит. Ничего не прекратил. Ну, я не знаю, правда, из-за масла или нет. Но вот это масло такое. Вообще сказали, что это Кастрол. Так что, такие дела. Вот, так что, ребята, у кого такая проблема, попробуйте сделать это. Хотя мне тоже говорили, что это поршня, это надо там менять, короче, все вот это делать. Но я попробовал сделать так. Я еще вот сейчас замена масла будет. Еще сделаю эту раскоксовку. В принципе, если она так, ну, помогает, такое же масло буду лить. Ну, так как-то. Стук вообще был, я вам серьезно говорю, прям металл такой, дан-дан-дан-дан-дан, прям жестко, короче. Ну, вот на холодной, и то прогревался там, может, полминуты, минуту, пока прогреется и все. А сейчас, сами видели, завел. И это даже сейчас просто тепло получается у нас. Даже когда 5-0 градусов, ну, нормально, короче, оно не проявляет сейчас этот стук. Не знаю, насколько хватит, но пока как-то так. Все, кому помог, напишите. Просто, ну, сделайте, напишите в комментариях, вам помогло вот это или нет. Просто, ну, реально хочу узнать. Читал форумы вот эти все, и получается, там пишут, короче, капиталку делать, поршня менять, юбки там надо ставить на большие, короче, там, ну, такая тема. Так что все, всем пока.